Почему человек храпит? В основе этого феномена лежит расслабление мышц в области горла и неба, что приводит к вибрации мягких тканей во время дыхания. Это происходит, когда воздух проходит через стесненные дыхательные пути. Одной из причин храпа может быть позиция сна. Когда мы спим на спине, язык и мягкие небо могут отклоняться назад, узкие дыхательные пути, вызывая храп. Также факторы, такие как избыточный вес, употребление алкоголя перед сном или даже просто усталость, могут способствовать этому звуковому спектаклю в нашем сне. Если храп мешает вам или вашему партнеру по сну, обратитесь к врачу. Иногда это может быть связано с более серьезными проблемами, такими как апноэ сна. Если вам понравилась информация, поделитесь этим видео с друзьями и не забудьте подписаться на канал.